Ви любите експеримент? А давайте експериментіро вместе. Вместе з академіком Асипенка. Сергій Борисович Осипенко, академік інженерної академії наук України. Автор більш ніж півсотні запатентованих винаходів, кандидат технічних наук, директор науково-виробничого підприємства. Інститут ТеКМАШ. Я вам покажу, как с помощью совершенно простых методов вы можете сделать правильное замачивание семян, которое будет полностью соответствовать замачиванию зерна в натуральных условиях хозяйствования. Я беру требуемую культуру, в данном случае это зерно, и моя задача насыпать сюда ровно 100 грамм. Агрономы знают, что на тонну семян расходуется приблизительно 10, максимум 12 литров расхода замачивателя, который мы с вами тоже сейчас приготовим с помощью препарата, который мы сегодня рассматриваем, биогель органического происхождения. Органічне добриво біогель академіка Осипенко виготовлене з використанням унікальної HTD-технології. Підвищує врожайність на 8-30%, а хімічне навантаження на ґрунти знижує на 20-40%. Біогель дозволяє вирощувати чисті органічні продукти. Я его взбалтываю. Наливаю сюда 100 грамм воды. И мне нужно сюда добавить, согласно инструкции, 20% биогеля. Видите, густой продукт какой. И дальше этот продукт мы должны добавить сюда, в эти семена. Но добавлять нужно тоже строго по агрономической науке только 1% от веса семян, не больше. Потому что семена должны высохнуть. И если вы больше добавите, они начнут прорастать или у вас могут появиться грибковые заболевания. Вот это 5 миллиметровый шприц. Вот я набрал один ровно кубик. Вот я буду сейчас капать вот так на поверхность. Видите? Вот мы нанесли на поверхность. И вот мы начинаем сейчас аккуратненько вымешивать. Вот аккуратно очень вмешать надо приблизительно 5 минут. Причем очень аккуратно, не разрушая этих семян, потому что вы можете их деформировать. Процесс обработки семян закончен. Дорогие зрители, здесь исследованы, видите, разные концентрации биогеля, которым обработаны наши семена. То есть вот эти семена, видите, вот они темного цвета. Это означает, что они обработаны биогелем. А вот эти семена белого цвета, то есть они обрабатывались обычной водой. И мы теперь будем сравнивать, насколько биогель эффективно работает для замачивания семян. С этой целью мы берем и используем так называемые чашки петли. Теперь я ложу туда такую промокательную бумагу. Мы берем теперь органическую пшеничку. Нам надо ее набрать ровно 3 грамма, чтобы сделать эксперимент наш. Я беру и равномерно это зерно распределяю по поверхности чашки петли вы прекрасно понимаете, что теперь нам нужно добавить сюда водички. Я беру 5 граммов воды. Давайте возьмем ровно 5 граммов. Пожалуйста, вот 5 граммов, видите? Я просто теперь должен эту чашечку закрыть, взять карандашик и написать, что это нулевая проба. Точно так же я поступлю при использовании замоченных семян биогелия. Мы выращиваем органическую продукцию. Знаешь, задача органика. И давайте вернемся сюда и посмотрим, что будет с этими семенами спустя, допустим, два дня. Сейчас мы продемонстрировали, что одни семена, там, где написано нолик, обработанный водой. Другие семена, в которые написано единичка, это только обработанные биогелем. По самим росткам иногда трудно судить, но нам с вами, вы знаете, важна корневая система. Вот смотрите, вот этот образец, это на воде корневая система. Вида она вот так, как ниточки волоски. А теперь мы берем то же самое и смотрим с биогелем. Здесь уже структура, вы видите, более заполнена корнями. Четыре-пять дней мы увидим прекрасные результаты. Мы вместе будем обрезать эти саженцы и взвешивать. Вы видите, что крышки поднялись, ростки проросли нашего гороха. Напоминаю, от меня слева 0, справа у нас биогель. Посмотрим, насколько энергия прорастания семян меняется при использовании продукта биогель органического. Начинаем. Я беру каждое зернышко, вот сюда я буду ложить вершочки эти корешочки, а сюда я буду откладывать то, что остается после этой процедуры. Теперь берем образцы, замоченные бегелем. Но они даже визуально видите, как они красиво проросли. И наша задача их не повредить. Каждый раз, когда ты делаешь такой эксперимент, Тебе самому крайне интересно, потому что бывают и неожиданности, я вам скажу. И таким образом делаются тоже определенные открытия. Вдруг по какой-то причине оказывается в том, что ты ожидаешь лучший результат, хуже. Разбирайся долго, повторяешь, не получается, оказывается, кошка съела подошла, подошла. И, ей так нравится проросшая ячмень пшеница, что бывает. И так красиво съест, что ты даже не определишь, что это кош. Но наука есть наука. Мы должны даже и кошек, как говорится, учитывать. Давайте теперь произведем взвешивание. Сначала я беру то, что слева от меня, это образцы контроля, то есть там, где была вода. Я получаю 8,33 грамма. 8,33. Второе, я буду работать с экспериментом, то есть биогель. Сейчас взвесим. Смотрите, я получаю на весах здесь 11,05. Мы убедились, что наш прирост, который мы определили, вычитая от биогеля контрольный экземпляр, разница в 32 процента. Я не говорю, что урожай будет 32, но вы видите все тенденции, что он будет существенно выше и не на проценты, а на десятки процентов, чем без использования биогеля. Это мы сделали эксперимент на горохе. И как показывают наши многочисленные эксперименты, на сои, на фасоли, вы приблизительно получите цифры, которые будут соизмеримы с тем, что мы здесь увидели. То есть разница будет в десятки процентов. Когда мы говорим, что на органике нельзя получить хороший урожай, я вас уверяю, не верю. Надо все провіряти, убеждатися і не ліниться. Проводити отакі вот просте, просте експерименти. Більше інформації можна дізнатися на сайті biogel.com.ua.